Він написав пісню про україну російською, аби об'єднати її в мережі. Набирає популярності кліп молодого реп-виконавця Олександра Єрмака. Він від самого початку брав участь у революції. а Коли накипіло вирішив висловити всі емоції у тексті, що з того вийшло? Сергій Стеценко його повсякденний одяг, спортивна куртка та кросівки. Він ненавидить метросексуалів, Про що і співає у своїх піснях. Та що ж вроді повні слаби нопасління віря муже. Далі, <изпіл premises> ані будь жіноподобними і з різними такими повадками, нехорошими. хорошими. Таких мужчин я не виділ навіть здесь на майдані для молодого репера Олександра Ярмака. Революція почалася після побиття студентів на Майдані. В цей час він давав концерт у Києві і прямо зі сцени закликав усіх фанатів не бути байдужими. Сьогодні я прибачаю всіх після концерта на майдан. Не було времени думати. Взяв железну палку від полісоса, засунув портфель, собрал все самое важное там. Повернувшись додому після важкої ночі на баррикадах, Олександр. Александр написав ось ю 22, она красивая, стройная леди Всегда была лучшей подругой для своих соседей Она свободная, чиста, но души рвут сомнения Она всегда молчит, но скоро скажет свое мнение Нападать и грабить, бить и править Ею так не выйдет в праведном виде Она не даст себя просто обидеть И будь ты царь, и будь ты бог, и будь ты вождь Как Ленин, гордая леди Ни перед кем не встанет на колени Я написал прям самыми, самыми вообще дальними стенками своей души она в э, самой любимой люди, жизнь, мусор, стране на этой планете. Кто-то дал отцу право без совести пить по лицу, она а тот цветок, с которого нельзя вот так струсить пыльцу. К ней относились, как путани, люди, чья жизнь мусор. Раздели всю и растолкали по карману бусы. Я, когда смонтировал первый куплет и первый припев, и первый раз нажал на плей, э, у меня шли мурашки по коже. Моя страна не упадет на Города в гору и поверь мне и не помешают нам никто напиться, Пока в каждом из нас живет душа украинца Объясню, почему на русском. Я показал того, что lui, песня, написанная premium, на русском языке, но с украинской душой, воспринимается and везде. And вот. И я хочу, чтобы это понимали все. <speaking> uh... atomized, в Донецке, в Луганске, в Крыму, во Львове, в Тернополе. Не важно, на каком языке ты общаешься, важно, какая у тебя душа. Она залечит раны, встанет и распустит косы Оденет платье из цветов и пошагает косы По утренней росе ногами собирая капли Тут не война, тут все свои, брат, пора прятать сабли Цей ролик переглянули уже больше миллиона украинцев Олександр сподівається, він зміг пробудити в людей патріотичне почуття Моя страна не упадет на колени, и это будет всегда Наша страна никогда не упадет на колени Сергей Стеценко, Виктор Дехтяр, программа «Викна»,